прочее было передано ташиганцами. Это напиток минерализованный и витаминизированный, безалкогольный абсолютно напиток, но это пиво, то есть там есть компоненты пива, об этом вот сейчас лучше, наверное, Алгер скажет. Но самое главное еще, кроме вот этих всех компонентов чисто химических, да, и рецептуры, и пропорции, то, что они заряжают его, по сути. И чем оно дольше стоит, тем оно в большей степени получает энергию. Найдутся те, кто почувствует, как бы вставят. Вот. А дальше, пожалуйста, еще, наверное, Алгердас чуть подробнее